Шановний пане Кернес, ну сьогодні підхопили всі телевізійні канали, все, що відбувалося там. і От лідери опозиції, хоч їх немає тут в студії, я вам хочу показати те, що говорив Арсеній Яценюк, і які біди єгипетські він обіцяє на вашу голову. Уже подали заяву про злочин, хто дав вказівку вивести сотню одиниць громадського транспорту, позбавити людей можливості добиратися до своїх хатів громадським транспортом. Хто дав вказівку вивести спецтехніку, хто дав вказівку заблокувати всі дороги. Відповідна заява про злочин вже зареєстрована. І якщо можна пояснити те, що ремонтуються дороги, це одне, але коли тролейбус втикнутий в тролейбус, і люди скаржаться, що вони навіть не можуть пройти між ними. Це вже трошки виглядає не зовсім так, що можна пояснити. я хочу обіснити уважаємо студії і тим, хто задавав ці питання, і особливо такому господину, як Арсеній Яценюк. что его счастье не в его депутатском мандате и в его лидерских позициях, на сегодняшний день в лидерских позициях, в так называемой объединенной позиции. Его счастье, если ему будут доверять люди. Да, ему в коей мере доверяют люди, но я хочу сказать одно – что такими лозунгами и демагогией, которые он проводит, он счастье свое не найдет в дальнейшем. Почему? Мои аргументы очень просты. Он не понимает, что когда идет многотысячный митинг, пешим ходом против шерсти, против движения, вот сидит Вадим Карасев, он может четко сказать и подтвердить мои слова, что от площади Розы Люксембург идти против движения по площади Розы Люксембург в сторону Московского проспекта на Харьковский мост так нельзя. Я приводил пример, когда мы проводили Евро-2012, и мы подготовили фанатов, футбола, таких болельщиков, как из Голландии, которых знает весь мир. И у нас не было ни одного инцидента. Мы проводим мероприятия на площади Свободы, у нас выступал Квин, у нас собралось 350 тысяч людей, не было ни одного инцидента. А сюда приехал цирк Шипито, и они уже говорят, что есть инцидент. Мы обязаны отключить высокое вольтное напряжение 600 вольт, потому что это по закону так положено. И мы выстроили транспорт таким образом, чтобы обеспечить безопасность для людей, чтобы эти люди не гуляли по Харькову, по тому маршруту, по которому они считают нужным, потому что они приехали на акцию «Восстань Украина». Харьковчане не хотят, чтобы так к ним относились, потому что если вы проводите опрос в студии, и студия это не поддержит, то в Харькове тем паче не поддерживают таких радикальных мер. И последнее, я хочу сказать тем, кто говорит о том, что они подали заявление. А почему они не рассматривают такой вариант, что есть решение суда, которое запрещало им проводить это шествие по тому маршруту, по которому они могли создать тот же коллапс, который они и создали? Это они создали коллапс, потому что вчера еще Харьков жил нормальной жизнью. И как только они разошлись, Харьков опять начал жить нормальной жизнью. Почему они так себя ведут? безответственно и безнаказанно, что для них решение суда это не решение суда, а их аргументы это их аргументы. Я с Арсением Яценюком не согласен в этой части, потому что он приезжает пиариться перед Юлиной палатой, перед судом на площади Руднева, он говорит одни и те же речи и так далее. Он как зубрилка выучил одно и то же, власть погана и так далее. А Арсений Яценюк это не власть? Он представитель законодательной власти. Что он сделал сегодня конкретно для жителей города Харькова, чтобы нам было жить лучше? Или для тех людей, которые находятся в этой студии? Я не хочу говорить про политику. Я городской голова. Моя задача обеспечить жизнеобеспечение города. Они, извините, прислуживать оппозиции и понравиться им. Я им не должен нравиться, поверьте мне. Посмотрите, как они между собой общаются. Они друг друга ненавидят. Они ждут того момента, когда они дорвутся до власти и начнут мстить друг другу. Поверьте, это люди, которые только налаштованы на месте. Мне давайте, больше давайте, не, не будем, будем. Давайте не будем оценивать. Их нет, они не могут ответить. Просто я считаю, что не надо тоже оскорблять. Цирк Шапито, так называемая объединенная оппозиция, в общем, это никуда не приведет. Это приведет только к конфликтам, и все. Да, ничего другого не будет. Евгений Копатьков. Добрый вечер, Геннадий Адольфович. Скажите, пожалуйста, вот по тому, вот по данным, которые вот городских властей, сколько сегодня присутствовало людей вот на этом митинге протеста, вот просто чтобы люди понимали, как проходило, сколько часов это было мероприятие. Просто интересно понимать, что и как было на самом деле в количественном плане, во временном. Спасибо событий, то где-то в районе 12 часов начала первого у нас начал останавливаться транспорт в а в Значит, потому что заявка была такая, от каждой партии была заявка на 10 тысяч человек. Хотя на территории перед судом, апелляционным, куда должны были прийти эти лидеры, значит, со своими сторонниками, там был другой митинг, который насчитывает по данным всем до 10 тысяч человек и плакаты у них были такие «Нет фашизму, фашизм у нас не пройдет». Почему? Потому что те заявления, которые делает партия «Свободы», они определенного толка и так далее. Поэтому я считаю, это первый аргумент. Второй аргумент и хронология такова, что их на площади собралось не более чем до двух тысяч людей. И никто им не запрещал никуда двигаться. Соответственно, они могли пройти к зданию мэрии, они устроили там так называемый митинг. Я почему говорю так называемый? Потому что они залазили на крыши газели и оттуда вещали. Никто их не останавливал в этом, никто им не мешал, не было никаких конфликтов. Как только разошлись все митингующие, город восстановил интервал движения и в течение часа, я имею в виду, это где-то в районе 6 часов уже была полноценная жизнь. И еще важный аргумент, что они после себя не убрали ни одной, извините, бумажки, которую они бросили, или другие, там, допустим, отходы. Все это делали коммунальные службы, которые они сегодня, извините, оскорбляют и как бы склоняют, что они плохие. Это неправильно, потому что эти люди работают, чтобы была чистота. Они приехали, знаете, с корабля на бал, крикнули, сказали развернулись, сели в свои чартеры, прилетели сюда в Киев и сейчас на «Савик Шустер» студии «Лайф» показали свое настоящее лицо. К примеру, госпожа Кужель называла мою фамилию. Чем я не нравлюсь госпоже Кужель, я объясню. Потому что когда она выступала против губернатора Авакова, поддерживала там некоторых предпринимателей, она при мне выкуривала по несколько пачек сигарет и рассказывала, какой плохой Аваков. Когда она была в сильной Украине, у вот Тегибка, она пришла ко мне в кабинет, жала мне руку и выносила мне благодарность, когда я защитил их члена, когда в него бросили пляжку с горючей какой-то смесью, и он чуть не сгорел, и мы спасали его жизнь. Это депутат Харьковского городского совета. И никогда я в противоречие с этой женщиной не вступал. Ну, поймите, то, что она говорит вслух, она просто ведет себя так, как будто она царица, понимаете? Она вообще ничего не создала. Ей правильно Михаил Бродский задал вопрос, что она сделала. Вот сидит Вадим Карасев, его сейчас показывают в экране. Пусть он скажет, он коренной харьковчанин, что сегодня происходит в Харькове за преобразование. Если в Харькове сегодня не убирают город, не вывозят мусор, не чинят там, допустим, инженерные сети, не ремонтируют дома, дороги и так далее, тогда я не должен быть на этой должности, я должен просто-напросто признать свои ошибки. Но я их умею признавать. Почему сегодня я должен считать, сколько людей было на митинге ⁇ Восстань Украина ⁇ Моя задача заниматься жизнеобеспечением города. Поэтому уважаемому присутствующему Копатько, я хочу ответить следующим образом. Их было, поверьте мне, гораздо меньше чем они думали. Это первое. И в Харькове у них поддержки гораздо меньше, чем во Львове. Вот и весь разговор. И харьковчане против таких радикальных действий. Тем более, что мы заранее просили их согласиться с аргументами нашими для обеспечения их свободного марша к апелляционному суду, где они хотели делать свой импровизированный митинг. Привезли десятки депутатов. Каким способом, я не знаю. Я сегодня в кабинете встречался с депутатами и объяснил им, что уважаемые депутаты, уважайте, пожалуйста, жителей города Харькова. Вы приезжие люди, вы там 4 человека из 6 были со Львова. Вы, когда мы к вам приезжали во Львов футбол играть на 9 мая и обыграли вас, вы что кричали в наш адрес? Когда вы приехали в город Харьков и проиграли нам второй матч, горсовет играл Харькова и Львова, мы вас повели в кафе, мы вас накормили, обогрели, отправили. Ваши школьники приезжают к нам. Какие есть противоречия? Какие есть? Вадим а Вадим это просто конъюнктурно, я еще раз говорю, политиканство, ничего не связанное с жизнью страны и жизнью городу.